хочется мне перед боем сказать вам, панове, что такое есть наше товарищество. Бывали и в других землях товарищи. Но таких, как в русской земле, таких не было товарищей. Так любить, как русская душа, любить не то чтобы умом, а всем, чем дал Бог, что не есть в тебе, так любить никто не может. Знаю, подло завело теперь на нашей земле. Думает только, что при них были хлебные стоги, скирды, да конные табуны их. Перенимает черт знает какие басурманские обычаи. Душается языком своим. Свой со своим не хочет разговаривать. Свой продает своего, как продают бездушную тварь на торговом рынке. И милость чужого короля, да и не короля, а паскудная милость польского магната, который желтым чоботом своим бьет их в морду, дороже для них всякого братства. Последнего подлюки, каков он не есть, и у того, братцы, есть крупица русского чувства. И проснется оно когда, и ударится он горемычный о поло руками, схватит себя за голову, проклявши громко подлую жизнь свою, готовый мук искупить позорное дело. Пусть они знают все, что такое в русской земле товарищество. И если на то пошло, чтоб умирать, никому из них не придется так умирать. Никому! Никому! Не хватит на то мышиной натуры их. Огонь! Огонь!